а где же Бог, когда нам больно? Когда страдаем мы в тиши, и слезы катятся невольно, а помощь будто не спешит. А где же Бог, когда нам страшно, а на молитву тишина? Что уповаем мы напрасно, твердит лукаво сатана. Когда в отчаянном порыве один вопрос лишь задаем, душой усталую в надрыве, но ответ будто не ждем. А где же Бог? А Бог, Он рядом. И оглушительный ответ нужно смотреть духовным взглядом. Бог рядом с нами среди бед. А Бог, Он рядом у кровати, где умирающий старик, Он рядом с ним в пустой палате. Последней жизни делит миг. А Бог, Он рядом там, в подвале, где тихо плачет сирота. Отца и матери не стало, ей страшно здесь, она одна. А Бог, Он рядом с мальчуганом, ему ведь даже нет пяти. Он никогда не видел маму, красивые глазки, но слепые. А Бог, Он рядом в переулке, где шумный город, жизнь кипит. Нашла старушка в урне булку, в слезах за хлеб благодарит. А Бог, Он рядом с той вдовою, что будто вовсе не жила, душой израненной судьбою скорбит, что жизнь вот так прошла. А Бог, Он рядом с той душою, в соседстве, что с тобой живет, с печальным взглядом, в сердце болью, что мир душе все не найдет. Бог в сострадании, в милосердии, сквозь боль свою взгляни на мир. Вы не одни, и есть надежда для тех, кто Господом храним. Вы осмотрите, сколько рядом сердец блуждающих вокруг, кто смотрит в жизнь с печальным взглядом, с бедой своей наедине. А Бог, Он рядом, Он спасает. И если ты знаком с Христом, делись им с теми, кто не знает. Дарите ближним любовь. Быть может, станет меньше боли. Надежду кто-то обретет. Если движимы мы любовью, то мы не спросим, где же Бог? А Бог, Он рядом. Оглянитесь, Он вместе с вами делит боль. Он любит вас, и вы делитесь. Дарите ближнему любовь.